В Совке де-факто существовала визовая система на выезд из страны, и было это очень долго, но воспринималось как само собой разумеющееся. Если бы среднестатистическому советскому гражданину рассказали о том, что во всем остальном мире существует институт въездных виз, а из своей страны человек может выехать в любой момент и без проблем, он бы посчитал, что его разыгрывают. В самом деле, за границу можно было выехать либо в командировку под контролем конторы, или по невероятной тогда туристической путевке, и тоже под контролем конторы. Единственный вариант, очень непростой, но все же реальный, уехать без особого контроля Совка, был выезд на ПМЖ. Проще говоря, совок не имел права произвольно уехать из страны даже туда, куда его могли пустить без проблем. Потом, когда рухнул железный занавес и до огромной массы людей дошло, что весь остальной мир, за исключением нескольких лепрозориев, живет по другим правилам, у них возник всего один вопрос: а что, так можно было? И ринулись по дальним и ближним зарубежьям, кто челноками, кто в поисках новой, более спокойной и сытой жизни. С тех пор прошло 3 десятка лет, и в общем выросло почти 2 поколения людей, которые не помнят этой дичи, воспринимая мир примерно так, как и везде, в нормальном мире. Но самое главное, они не помнят, как именно случился такой дикий расклад в Совке и утратили от этого иммунитет. Но прямо сейчас можно наблюдать за тем, с чего и как это начинается. Так, местные власти Брестской области Белоруссии вслед за Гомельской и Гродненской областями начнут взимать пошлину за выезд из страны с 1 июля. Они приняли это решение, поясняя его следующим образом. Установить ставку сбора в размере одной базовой величины, около $12, за пересечение государственной границы Республики Белоруссия в пунктах пропуска одним транспортным средством, независимо от количества пассажиров в этом транспортном средстве. Как это часто бывает, подобные заградительные меры снабжаются целым рядом исключений, но по сути они несущественны и носят временный характер. Это выглядит примерно так, как недавно наш Кабмин отменил льготный проезд в общественном транспорте для участников боевых действий. Это правило действовало в более тяжелые для государства времена, а сейчас зелень это срезала. Вот так и с исключениями, наподобие на похороны или чем-то подобным. Эта лавочка будет прикрыта, когда публика сглотнет основную порцию нововведений. Безусловно, это еще не выездные визы, и белорусы могут выезжать, и многие выезжают со страшной силой. Так что соседняя Литва рассматривает возможность обустройства границы с Белоруссией системой заграждений, поскольку она, эта граница, начинает смахивать на Берлинскую стену, через которую немцы бежали в Западный Берлин. И все идет к тому, что тенденция эта только усилится. Тем не менее, можно даже не сомневаться в том, куда все движется. Поэтому всем, кто не хочет оказаться в белорусском варианте Северной Кореи, пора либо что-то с этим делать, либо бросать все и бежать оттуда, пока не поздно. И пока товарищ Лукашенко не открыл что-то, что потом назовут «Куропаты-2». А с учетом того, что СМИ пишут о личном участии колхозников в избиении узников, то ждать этого уже осталось недолго.